Юрий, спасибо за ваше участие в конференции. Скажите, пожалуйста, как вы думаете, какое, насколько велика роль мечты в жизни христианина, творческого христианина? Творческие люди романтики в основном, романтики это мечтатели. Поэтому я думаю, что велика роль мечты. Вот. Другое дело, что, может быть, некоторые мечты страшат самих творческих людей, и они боятся своих собственных мечт, мечтаний. Вот. Но и конечно и движутся они мечтой и достигают мечтой тоже и разочаровываются, когда мечту не реализовывают. но вообще на ней по большому счету свет клином сошелся на мечте. а как мечтать с Богом? как вы считаете? как вот это совмещается? мои отношения с Богом, с Творцом и я вместе с ним мечтаю. можете ли вы так сказать о себе? иногда это легко сочетается, когда мечтаешь о том же, о чем мечтает Бог. иногда ты не знаешь, о чем он мечтает, поэтому не знаешь правильно ли ты мечтаешь. Вот. А вообще, конечно, это вопрос, на мой взгляд, духовного возраста и вот этого, наверное, способности развлечения вот как говорится, о мудрых, да, о достигших, у которых чувства навыкам приучены к развлечению добра и зла. Если этот навык хорош, то, наверное, ты знаешь, ты, ты в том направлении мечтаешь или нет. Иногда ты знаешь, что не в том, и тяжело от этой мечты отказаться. А иногда тяжело. Ты знаешь Божью мечту, но тяжело себя под нее подстроить. Да, действительно, разные такие категории бывают. А скажите, как все-таки мечтать на уровне Божьих стандартов? Я думаю, что нужно вникать в себя и в учение. Это такой беспроигрышный вариант и заниматься с ним постоянно. Вот, и опять же... Просто учиться слушать, учиться слушать его, учиться наблюдать за тем, как он ведет тебя. Даже то, что тебе люди говорят, что они говорят тебе о твоих талантах и о, о том, что у тебя получается, что не получается. Если это надежные люди, наверное, нужно прислушиваться к их совету. И все-таки такой важный вопрос – это мера своего мера своего таланта. Это тоже с мечтой связано, потому что тот человек, который нашел в себе смелость и смог определить меру своего таланта, и он благодарен и доволен, и не пытается прыгнуть выше своей головы, он не будет разочарован. И, потому что иначе очень трудно мечтать, если ты неадекватно себя оцениваешь. Не мечтайте о себе, так сказать. Да, интересно. Спасибо и пожелайте что-то нашим участникам, которые приехали вот со всей Украины на эту конференцию именно в контексте мечты и мечты с Богом. Ну, я что хочу пожелать. Я уверен, что почти каждый для себя что-то взял. Конечно, не могло так произойти, что вот все, что прозвучало, для всех проговорило. Да? Нет, это не так. Но чтобы не оказались беспечными. Вот то, что вот где, где постучалось, что постучалось в сердце, чтобы откликнулись и не, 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 не спрятали под, под зеленое сукно, не, не, не зарыли как талант. Пусть не сразу, пусть оно это ружье пусть выстрелит через там годы, но чтобы там какая-то подготовительная работа началась. Просто мы хотели какой-то свой небольшой вклад сделать в то, чтобы вот и мечта росла, и люди росли сами, подрастали к этой мечте своей.